Тайцзи Цуань – это типичный ни на что негодный ученик средней школы, который обладает отличными спортивными способностями. И все же он отвратительный ленивый ботаник, который предпочитает играть в видеоигры вместо того, чтобы прикасаться к траве. И по какой-то причине у него есть чертовски милый друг детства по имени Рин, который уже несколько лет ждет возможности похлопать его по плечу. Она полна энергии и идет в школу с мистером растраченным потенциалом. Они говорят о том, что Тайцзи Цуань не участвует ни в каких школьных кружках, хотя он действительно хорош в спорте. Рин считает, что это позор, но Тайцзи Цуань говорит, что клубы доставляют слишком много хлопот. Пока они разговаривают, ветер подхватывает маленький листочек и уносит его в сторону Тайцзи Цуань. Он смотрит на него, а затем внезапно видит велосипед, несущийся прямо на Рин. Тайчи действует очень быстро и убирает ее с дороги как раз вовремя. Внезапно под Рин и Тайчи появляется магический круг с каким-то странным символом. Они понятия не имеют, что происходит. Тайчи пытается отойти от круга, но он продолжает преследовать его. Он понимает, что круг преследует именно его, поэтому он пытается вытолкнуть Рин из круга, чтобы обезопасить ее. Но Рин не хочет оставлять его одного, поэтому она возвращается к нему, когда круг начинает светиться, и они исчезают. Тайчи открывает глаза через несколько секунд, лежа на травянистом поле. Он уже достиг большего, чем большинство из вас. Он проверяет Рин, чтобы убедиться, что с ней все в порядке, а затем осторожно будет ее. Убедившись, что с ними обоими все в порядке, они оглядываются и видят, что находятся на большом зеленом поле. Такое ощущение, что они свернули с дороги в никуда. Они пытаются воспользоваться своими телефонами, но сигнала нет. Рин считает, что им следует найти дом, где они могли бы позаимствовать телефон и позвонить своим семьям, потому что, возможно, они просто заблудились. Но у Тайцзи Цуань есть одна сумасшедшая идея. Он думает, что они, возможно, больше не живут в своем мире. Он указывает на то, что под ними было что-то вроде магического круга, похожего на то, что вы видите в видеоиграх. Это не выглядело чем-то особенным, но он чувствовал, что от этого исходила какая-то особая сила. Рин немного беспокоится, потому что она думает, что Тайчи говорит как типичный гик. Ей не нравится, что он так быстро делает поспешные выводы. Как раз в тот момент, когда они разговаривают, они оба видят таинственное существо. Оно похоже на огромного черного коня, но с рогом на голове, который выглядит как черный клинок. Они в полном шоке. Тайцзи Цуань – это что-то вроде пробежки. Когда они пытаются убежать, лошадь нападает на них, бросаясь прямо на них. Тайцзи Цуань ведет себя героически, приказывая Рин спрятаться, пока он разбирается с лошадью. Он пытается быть великим героем и выпендриваться. Он отстраняется от Рин и решает вывести лошадь из себя, бросая в нее камень и говоря гадости. Лошадь приходит в ярость и бросается прямо на него, готовая атаковать. Но знаешь что? Тайцзи Цуань – это главный герой. Лошадь его не раздавит. Откуда ни возьмись, какая-то странная магия разрезает шею лошади, и Тайцзи Цуань спасен. Затем они видят этого лысого парня с массивным мечом. Это он ранил лошадь. А еще там есть лучник, который прячется в кустах. Вместе они побеждают большого страшного коня по имени Обсидиановый конь. Затем еще один человек из группы добивает обсидианового коня заклинанием и превращает его в гриль. Ее зовут Могила, и она немного волшебница. Она говорит Ракельте, лучнице, отрезать коню рога, но он ворчит и говорит, что Варада, лучница из обсидиановой лошади, не может этого сделать. Лысый парень с мечом должен выполнять самую тяжелую работу. Пока они обсуждают, что делать с лошадью, Тайцзи Цуань начинает думать. Он совершенно уверен, что это не их мир. Это больше похоже на ролевые игры, в которые он раньше играл с магией и монстрами. Эта штука с кругом телепортировала их в совершенно новый мир, и он выглядит намного более опасным и старомодным, чем тот, откуда они пришли. Таким образом, Тайцзи Цуань решает что-то важное. Он обещает себе, что они с Рин должны выжить в этом странном мире, несмотря ни на что. Тайцзи и Рин присоединяются к группе вокруг небольшого костра. Ракельта – дружелюбный человек и начинает с ними разговаривать. Он хочет знать, откуда они родом, потому что они странно выглядят в своей школьной форме. Тайцзи Цуань не знает, что сказать, поэтому он смотрит на Рин в поисках помощи, но она ничего не говорит. К счастью, Барата вмешивается и говорит Ракельте, чтобы он не спрашивал об этом, потому что это личное дело каждого. Мигила согласен с Баратой и говорит, что они должны держать свои ответы при себе. Но Барата предупреждает их, что в этом районе опасно путешествовать без оружия. Здесь полно злобных монстров, и они нападают на все, что видят. Это большая проблема, потому что они нападают даже на тележки, которые везут еду в город. Они не только причиняют вред обычным людям, но и превращают это в большую проблему для всех. Тайцзи Цуань испытывает страх, но в то же время он полон решимости. Он считает, что поездка в город – это лучшее, что можно сделать. Он просит Барату отвезти их туда, и Барата сразу же соглашается. Двое других друзей тоже согласны, особенно Ракельта, потому что он не хочет оставлять Рин здесь одну, он из тех, кто любит пофлиртовать. Но Барата говорит, что они с Рин должны помириться до рассвета, так как Рин расстроена из-за занятий Тайцзи Цуань. Он ждет момента, когда Рин останется одна, и спрашивает ее, почему она так злится. На самом деле Рин не злится. Она просто очень переживает из-за того, что делала раньше в Тайцзи
Тайцзи Цуань. Она не хотела оставаться одна в этом странном мире без своей лучшей подруги. Но они все обсудили и решили впредь держаться вместе. Они даже ударили друг друга кулаками, чтобы показать, что они снова друзья. В тележке группы Ваты их везут в Аспайр, город в волшебном королевстве Алистан, который является домашней базой группы. Несмотря на то, что Ракельта предупреждает их о том, насколько опасна их работа как искателей приключений, Рин и Тайчи решают, что хотят остаться в городе. И станьте искателями приключений. В качестве милого жеста Барата дает им немного денег, чтобы начать, и он говорит им, что они могут найти свою группу в ближайшей гостинице, если им что-нибудь понадобится. Рин и Тайцзи направляются в гильдию искателей приключений. Там их встречает дружелюбная леди Мари и спрашивает об их расе, что приводит Рин в замешательство. Она смотрит на Тайцзи, чтобы ответить. Но Тайчи очень удивлен, потому что это место выглядит точно так же, как в РПГ-игры, в которые он раньше играл. Они идентифицируют свою расу, и дама дает им маленькую книжечку с записями о контракте. Тайцзи Цуань озадачен, потому что надпись выглядит странно, но к их удивлению они оба прекрасно ее понимают. Прежде чем завершить регистрацию в качестве искателей приключений, они должны пройти тест на магические способности. Это важное условие для того, чтобы стать искателями приключений. В противном случае они не смогут зарегистрироваться. Рин первой положила руку на хрустальную сферу для магического теста, не ожидая ничего необычного. Но затем внутри сферы появляется странное свечение, и это пугает ответственную леди. Она просит его тоже попробовать Тайчи, и хотя он немного не уверен, он соглашается. Но когда он касается сферы, она разлетается на куски. Это совершенно неожиданно для всех. И теперь они чувствуют себя совершенно сбитыми с толку, как будто они сильно напортачили. Все пялятся на них. Леди уходит и возвращается с несколькими важными людьми, мастером гильдии Джерардом и крутым эльфом по имени Мюллер, который является золотым фехтовальщиком. Джерард говорит им, что сейчас они не могут быть искателями приключений, из-за чего Рин и Тайцзи беспокоятся, что у них не будет работы. Но затем он говорит, что им следует пойти с Мюллером в другое место, где они получат правильный совет. У них не так много вариантов, поэтому они должны согласиться последовать за Мюллером в это новое место. Когда Рин и Тайчи прибывают к месту назначения, они встречают Лемию, женщину, которая, кажется, совсем не стесняется, что делает Тайчи некомфортным. Поэтому Рин позаботилась о том, чтобы прикрыть ему глаза. После того, как Лемия переоденется в другую одежду, не намного более скромную, их приглашают в ее дом. Мюллер объясняет ситуацию Лемии, потому что измеритель магии гильдии не смог определить их способности. Джерард хочет, чтобы Лемия проверила их. Она достает специальное устройство, магический измеритель, который она сделала сама, который является более совершенным. Он сканирует их, и на экране появляются странные символы, которые они не могут прочитать. Но когда Мюллер смотрит на цифры, она в шоке, потому что они действительно высоки. Рин и Тайцзи Цуань сбиты с толку и не знают, хорошо это или плохо. В основном им просто интересно узнать, могут ли они стать искателями приключений. Лемия говорит, что они могут это сделать, но есть одна загвоздка. С этого момента они должны стать ее учениками. Лемия разговаривает с ними, и это становится довольно интересным. Она говорит, что у них обоих очень высокий уровень силы, но они даже не знают, как правильно ее использовать. Она предлагает обучить их, потому что, если они не научатся, их собственная магия может испортить их. Пока они едят, Лемия объясняет, как работает магия в этом мире. Люди торгуют с духами, которые обладают силой огня, воды, ветра и земли. Взамен они получают магические заклинания, которые похожи на особые техники. Большинство магов могут использовать только один элемент, за исключением некоторых исключений, таких как Мюллер, который использует два элемента, и сама Лемия, которая использует три элемента. Рин, однако, имеет большое значение, потому что она может использовать все элементы. Тайцзи Цуань любопытен и хочет знать, какие элементы он может использовать, но Лемия не может сказать ему об этом. Она объясняет, что он не маг, а колдун. Колдуны не используют магические заклинания так, как это делают маги. Вместо этого они используют самих духов, а не только их заимствованную силу. Но для этого они должны заключить с духами особый договор. Сила этого договора намного сильнее, чем все, что может сделать маг. Лемия не вмешивается в их обучение. Она отвечает за Тайцзи Цуань и очень жестко относится к нему. Но в разгар всего этого Тайцзи слышит несколько слов поддержки от голоса, который он не узнает, и это поднимает его настроение. Тем временем Мюллер учит Рина творить магию, в частности добывать огонь. Рин удивляет Мюллера, потому что она действительно быстро этому учится. Мюллер счастлив, что она быстро схватывает суть, и Рин даже придумывает новое заклинание. Магия заключается в том, чтобы использовать свое воображение, и Рин с ее научными знаниями создает голубое пламя, чего раньше никто не делал. Тайчи полностью устарел от тренировок, в отличие от Рин, которая все еще полна энергии. Она пытается помочь ему практиковаться, но Тайцзи снова слышит этот таинственный голос, и он помогает ему лучше использовать свои силы. Он немного сбит с толку, потому что он единственный, кто может его слышать, но он не думает об этом слишком долго. После всех тренировок они решают, что пришло время перекусить. Лемия решает позволить Мюллеру продолжать тренировать Рина, но она говорит Тайцзи, что он пока не может изучать заклинания. Она говорит, что ему нужно стать сильнее физически и научиться сражаться, прежде чем он
сможет раскрыть свои стихийные силы. Мюллер застает Лемию за размышлениями вне дома, пока Тайцзи и Рин дремлют. Обе женщины с некоторым подозрением относятся к сверхсильным способностям ребенка, но они решают тренировать их в течение 3 недель, чтобы они могли стать независимыми искателями приключений. Лемир действительно хочет сохранить свои особые способности в секрете из-за того, что происходит в стране. Спустя некоторое время, по прошествии 3 недель, Тайцзи Цюань стал более приспособленным к этому миру. Он столкнулся лицом к лицу с большим волком и показал, что теперь он лучше контролирует свои силы. Он довольно легко побеждает волка. Рин, с другой стороны, сражается с кучей рогатых волосков с ее впечатляющим мастерством и силой. Она настолько хороша, что даже использует 3 различных элемента, чтобы победить врагов. Ления и Мюллер очень впечатлены, наблюдая за происходящим издалека. Но их внимание привлекает появление обсидианового коня. Мюллер хочет пойти на помощь, потому что это опасно, но Лемия останавливает ее. Она хочет посмотреть, насколько хорошо Рин и Тайцзи умеют защищаться. Главные герои чувствуют себя довольно уверенно благодаря своим новым способностям, и им удается победить лошадь без особых проблем. Лемия устраивает большой праздник, потому что Тайцзи и Рин сдали выпускной экзамен, и теперь они готовы отправиться в стремлении стать официальными искателями приключений. Но это также немного печально, потому что это последний раз, когда они так часто видятся. Во время празднования Лемия обрушивает на них ошеломляющую новость. Она говорит им, что они потерянные, что означает, что они пришли из другого мира через какую-то странную пространственно-временную штуку или были кто-то вызвал меня. Тайчи и Рин очень шокированы тем, что Лемия знала об этом с самого начала. Они спрашивают, как она узнала об этом, и Лемия предполагает, что это могло быть последнее. Кто-то использовал высокоуровневую магию призыва, чтобы привести их сюда. Но она не знает, кто это сделал, потому что призыв очень редок и контролируется магом, который имеет дело со временем и пространством. Они должны найти этого человека и спросить, почему его привели в этот мир. Тайцзи Цюань очень взволнован, потому что призыватели очень редки. Поэтому он думает, что так будет легче найти человека, который это сделал. Позже тем же вечером, хотя Тайцзи и Рин грустят из-за того, что это их последний день с Лемией и Мюллером, они знают, что должны двигаться вперед и понять, зачем они здесь. Они дали обещание держаться вместе в поисках призывателя. Но с Тайцзи происходит что-то странное. Он постоянно слышит голос молодой девушки, которая что-то нашептывает ему. Она говорит, что они скоро воссоединятся, и кажется действительно взволнована этим. Однажды ночью Тайцзи приснился сон. Он находится на зеленом лугу, и знакомый голос снова говорит ему, что они скоро встретятся, и просит его набраться терпения. Как раз в тот момент, когда он пытается понять, кто этот таинственный голос, он просыпается весь в поту. Этот сон снится ему с тех пор, как он появился на свет. Забегая вперед на пару недель, можно сказать, что они оба обосновались в Аспайр, где зарегистрировались в гильдии искателей приключений. Они встречают людей, которые спасли их в самом начале. Но они все еще авантюристы низкого ранга, поэтому их работа проста, например, помогать в сельском хозяйстве или выполнять какую-нибудь тяжелую работу. Они постепенно привыкают к этому новому месту и к тому, как здесь все устроено. Рин любит рано вставать и ходить в библиотеку, чтобы почитать книги для своих исследований. Тайцзи Цюань застает ее за чтением в баре и присоединяется к ней, как бы прерывая ее чтение. Официантка Альмена приносит им завтрак и письмо от гильдии. В письме говорится, что их вызвали, поэтому они сразу же направляются в гильдию, обеспокоенные тем, почему они так срочно понадобились. На этот раз они получают работу в гостинице в трущобах. Им приходится беседовать с клиентами и персоналом, чтобы выяснить, не попадали ли в город краденые товары через трущобы. Рин видит, что на контракте стоят 2 крестика, что означает, что он уже дважды провалился. Если они что-то испортят, он перейдет к авантюристам более высокого ранга. Джерард говорит им, что они получили эту работу, потому что Лемия сказала, что они очень сильны. К тому же, если они закончат ее, то повысят свой ранг авантюриста. Они полностью согласны с этим, потому что переезд означает лучшую работу, чем просто уборка вещей или перемещение камней. Когда они покидают гильдию, они говорят о том, как далеко они продвинулись. Но затем Рин видит свой любимый фрукт и идет его купить. Но цена сильно выросла с прошлой недели, когда он был намного дешевле. Продавец с грустью объясняет, что в последнее время поступает не так много продуктов питания, из-за чего становится все труднее достать все необходимое, например, мясо, одежду и фрукты. Цены очень высоки, и ходят даже слухи, что монстры и дикие звери нападают на тележки, которые привозят товары. Они надеются на скорое решение проблемы. Несмотря на дороговизну, они решили купить несколько любимых фруктов Рин, чтобы помочь продавцу. И Тайцзи и Рин обеспокоены новостями, которые они услышали. Они даже начинают думать, что продукты, пропавшие из тележек, могут оказаться в трущобах, что может быть связано с их миссией. Пока они обсуждают это, кто-то в плаще наблюдает за ними из толпы. С наступлением вечера они направляются в гостиницу в трущобах. Поначалу никто не воспринимает их всерьез, потому что они нарядно одеты. Они оглядываются по сторонам и видят, что в магазине есть напитки и еда, которые невозможно найти на обычном рынке из-за карточных атак. Тайцзи Цюань не теряет времени даром и прямо спрашивает официанта об этих продуктах. Рин
Рин хочет знать правду, потому что они видят шанс заработать большие деньги, приобретая эти товары и продавая их с огромной прибылью. Рин даже показывает официанту большой мешочек с монетами, чтобы посмотреть, привлечет ли это его внимание и заставит ли его проболтаться. Все это подстроено. Но вместо того, чтобы получить какую-либо полезную информацию, жадные клиенты и гостиница пытаются напасть на них. Но Тайчи и Рин легко справляются с ними. После этого они как бы пугают клиентов, заставляя их говорить. Клиенты рассказывают, что парень, с которым они познакомились в пабе, пригласил их на работу, пообещав, что она будет хорошей. Но когда они добрались туда, они обнаружили, что там уже произошло нападение, и все, что осталось, это фургон и вещи внутри. Они схватили все, что могли унести, а остальное оставили на въезде в город. Тайцзи Цюань следит за тем, чтобы они не лгали, когда бармен вмешивается. Он признает, что у них есть только краденые вещи, которые обычно продаются в этом районе. Он предупреждает их, чтобы они больше не задавали вопросов, потому что это противоречит правилам, и говорит им, что они должны уйти. Чувствуя себя немного разбитыми, Тайцзи и Рин начинают прогуливаться по темным улицам трущоб. Но потом они уже чувствуют, что за ними следят с самого утра. Они заманивают врага в ловушку и в конечном итоге оказываются загнанными в угол тремя убийцами, которые оказываются женщинами. Тайцзи видит в этом шанс получить больше информации, если они победят этих женщин, поэтому он решает сражаться всерьез, но все еще сдерживает свою силу. Тайцзи сразу же убивает одного из убийц, а затем Рин расправляется с другим. Когда они собираются встретиться лицом к лицу с последним убийцей, первый бросает дымовую шашку, что дает им достаточно времени, чтобы убежать. Но они оставляют позади одного из своих, которого Тайцзи нокаутировал. Теперь они проявляют еще большее любопытство к этой миссии, потому что наем наемных убийц для их преследования означает, что кто-то действительно не хочет, чтобы они расследовали эти карточные атаки. Тайцзи и Рин решают доставить захваченного убийцу в гильдию для допроса. Они запирают ее в камере, привязав к стулу. Когда она приходит в себя, Джерард первым заговаривает с ней. Он сказал ей, что они привезли ее сюда тайно, так что ей не нужно беспокоиться о том, что ее старые приятели придут за ней, чтобы заставить ее молчать. Но ей следует задуматься о том, почему Тайцзи решил оставить ее в живых. После того, как их миссия будет выполнена, Тайцзи и Рин получат повышение в звании. Мюллер приходит навестить их в гильдии, чтобы поздравить. Они используют этот шанс, чтобы рассказать ей о том, что все еще происходит. Несмотря на то, что они завершили миссию, цены все еще растут. Мюллер предлагает им объединиться и обещает без каких-либо проблем доставить Рин ее любимые фрукты. Прежде чем они всей командой отправятся в путь, Мюллер объясняет, что на северо-западе воруют урожай, готовый к сбору, и именно поэтому цены растут. Кроме того, этих воров защищает действительно опытный маг, так что фермерам трудно остановить их. У гильдии сейчас большая работа. Они должны следить за полями, ловить воров и магов, чтобы получить крутое вознаграждение. Тайцзи и Рин очень заинтересованы в этой миссии, поэтому они решили присоединиться к Мюллеру. Поскольку они уже в пути, Мюллер чувствует себя по-настоящему счастливым, что они сопровождают его. Эльфы обычно серьезные и строги, поэтому люди на самом деле не хотят общаться с ними. Это означает, что Мюллер большую часть времени приходится все делать самой. Она действительно рада, что теперь у нее есть команда. Когда они добираются до полей, фермеры испытывают огромное облегчение, увидев их. Они счастливы, что кто-то здесь, чтобы защитить их урожай и поймать этих надоедливых воров. Тайцзи Цюань пожимает руку Касиму, тому, кто попросил о помощи. Но у Тайцзи Цюань такое чувство, что с ним что-то не так, хотя он и не может понять, что именно. Фермеры показывают им поля, чтобы помочь лучше узнать местность. Внезапно сотрудники Рин начинают предупреждать ее о большой опасности, надвигающейся на них. Сначала они думают, что это воры, но потом видят, что это еще страшнее. Огромные людоеды и несколько орков выходят из-за фруктовых деревьев. Группа не теряет времени даром и готовится защищаться. Тайцзи и Мюллер готовятся к бою, в то время как Рин сосредотачивается на защите всех. Мюллер легко справляется с орками, а Тайцзи противостоит большому огру. Он использует 35% своей силы и наносит мощный удар, который сбивает огра с ног. Касим, с другой стороны, просто наблюдает за происходящим, делая заметки, но кажется подозрительным. Когда наступает ночь, группа собирается, чтобы обсудить то, что только что произошло. Рин читала, что людоеды и орки обычно не водятся в этих лесах, и Мюллер согласен с этим. Они не хотят делать поспешных выводов, но они думают, что, возможно, их враги послали этих существ. Все, что они могут сейчас сделать, это подождать и посмотреть, как их враги отреагируют на то, что только что произошло. Тайцзи и Рин предлагают расставлять ловушки, чтобы быстрее поймать врага, и Мюллер согласен с этим. Затем сцена меняется на что-то более жуткое. В месте, похожем на лес, есть куча мертвых тел. Женщина поглощает энергию из мертвых тел в странный шар. Она планирует передать ее кому-то другому. Она надевает мантию-невидимку и готовится вскоре отправиться за группой Тайцзи Цюань. Пойманный убийца размышляет о том, почему Тайцзи Цюань пощадил ее жизнь. Вместо того, чтобы хлопать ей в ладоши, он решил оставить ее в живых и даже держал ее приятелей в неведении о ней, чтобы ей не хлопали. Джерард входит в ее камеру и прерывает ее размышления. Он хочет знать, готова ли она помочь, предоставив им необходимую информацию. Во время патрулирования полей Мюллер заметил на земле несколько человеческих следов. Они следуют за принцем и в конце концов
находят кучу сгоревших дров, что говорит им о том, что воры разбили здесь лагерь не так давно, потому что костер все еще теплый. Брин использует свою магию, чтобы почувствовать присутствие 3 человек поблизости. Они идут по следу и обнаруживают парней, которые воруют фрукты. Нет никаких признаков того, что их маг был с ними или поблизости. Они легко избивают парней, связывают их, а потом парни начинают жаловаться, что проиграли, потому что их маг сегодня не появился. Касим поздравляет искателей приключений и снова пожимает руку Тайдзи. Тайдзи еще немного подержал его за руку и сказал, что у Касема действительно мягкие руки. Касим смущен и говорит, что это потому, что он босс и не выполняет тяжелую работу. Но Мюллер и Рин не удовлетворены ответами Касема. Они удивляются, откуда он так много знает об ограх и орках в районе, где они обычно не тусуются. Обычно только искатели приключений обладают такого рода знаниями. Касим начинает чувствовать себя загнанным в ловушку, а затем смеется, как плохой парень в кино. Он признается во всем. Весь этот план с нападением огров и орков и украденными фруктами был всего лишь уловкой, чтобы привлечь внимание искателя приключений и проверить его навыки. Внезапно появляется Грэмми, маг, о котором мы слышали ранее, и снимает свою мантию-невидимку. Она соучастница Касема в преступлении. Искатели приключений готовятся к битве. Грэмми сосредоточена на Мюллере и Рин, в то время как Касим занимается Тайдзи Цюань. Мюллер понимает, что им противостоит сумасшедший противник, который получает удовольствие от борьбы и риска своей жизнью. Рин борется с Грэмми до тех пор, пока Мюллер не восстановит свои силы. Грэмми очень взволнована, когда Рин использует на ней свою различную стихийную магию. С другой стороны, Тайдзи узнает, что Касум маг, и он призвал большое существо, чтобы оно сражалось за него. Это сильный противник, и Тайдзи не может по-настоящему навредить ледяному стихийному зверю, которого вызвал Касум. Но зверь может навредить ему. Похоже, что он застрял в трудном положении. Авантюристам приходится нелегко с этими врагами, которые не только сильны, но и очень хитры. Мюллер снова в деле и охотится за Грэмми, но Грэмми также хороша в бою на мечах, как и она сама. Рин пытается помочь, но ей приходится останавливать свои заклинания на ранней стадии, чтобы избежать попадания в Мюллера. Грэмми наслаждается каждой минутой этого боя и побеждает Мюллера и Рин, даже не вспотев. Тем временем Тайдзи все еще борется с этим ледяным чудовищем. Он не может причинить ему вреда, поэтому он просто сосредоточен на том, чтобы самому не пораниться. Ким указывает на то, что в Тайдзи Цюань нет элемента огня, как у Мюллера и Ринду, поэтому он не может победить. Ситуация становится еще хуже, когда Ким показывает красный шар. Он получил его от Грэмми, которая высасывала жизненные силы из других людей в этот шар. Он скармливает его своему призванному существу, и оно становится в 3 раза больше и могущественнее. Зверь становится быстрее и умудряется ранить Тайчи, делая его слабее. Касим начинает говорить как типичный плохой парень, объясняя свой план. Он хочет украсть силу Тайдзи и собирается использовать Мюллера и Рин в качестве заложников. Если Тайдзи не будет делать то, что он говорит, он передаст их каким-нибудь плохим людям, которые сотворят с ними ужасные вещи. Измученные Мюллер и Рин будут ошеломлены силой Грэмми. Но затем произойдет нечто удивительное. Они снова встанут, выглядя так, словно они уже не так устали после битвы. Оказывается, все это было проверкой, чтобы сделать их лучше в бою и посмотреть, насколько хороша была Грэмми. Теперь они дают отпор. И именно Грэмми с трудом справляется с их новыми боевыми приемами. У Рин есть эта штука с молниеносным мечом, которую она использовала на Грэмми. Мюллер противостоит всем атакам Грэмми, а затем Рин использует свои научные знания, чтобы устроить большой взрыв торнадо, который действительно ослабляет Грэмми. Мюллер заканчивает свою работу и причиняет Грэмми довольно сильную боль. Она сдается, но предупреждает их, что вернется более сильной после того, как оправится от полученных травм. Они счастливы своей победе, но это длится недолго. Появляется Касим и говорит им сдаваться. Он говорит, что если они этого не сделают, он похлопает Тайчи, который ранен и находится без сознания. Теперь у Тайчи проблемы. Он чувствует разочарование, потому что обещал защитить Рин и вернуться в их мир вместе. Но теперь ему приходится наблюдать, как они становятся заложниками Касима. Это действительно ошеломляет, и он закрывает глаза. Находясь в состоянии, похожем на сон, он видит странный зеленый свет и слышит голос, который слышит уже несколько дней. Он спрашивает его, хочет ли он власти, и даже несмотря на то, что это может иметь последствия для того, чтобы дать ему эту силу раньше, Тайдзи все равно говорит «да». Голос представляется как Ариэль, дух ветра. Прежде чем Тайдзи просыпается, он видит, как свет превращается в женский силуэт. Когда Тайдзи просыпается, он удивляет всех, особенно Касума. Он встает и выглядит так, будто ему даже не больно. Большое существо бросается на него, отмахиваясь, но он не ранен. Касум впадает в настоящее отчаяние и приказывает существу атаковать снова, но Тайдзи легко останавливает его атаки и заставляет его исчезнуть, используя свою силу ветра. Касум и Грэмми понимают, что у них большие неприятности, и пытаются сбежать. Но заимствованная сила Тайдзи Цюань может сделать не так уж много, а сейчас он очень слаб. Несмотря на это, ему удается провести атаку, которая отсекает Касиму руку, прежде чем он падает без сознания. Касиму и Грэмми удается сбежать, но Грэмми, похоже, взволнован происходящим. Проснувшись в доме Леми, Тайдзи узнает, что он был без сознания целую неделю, потому что использовал всю свою магию в бою. После того, как Рин и Мюллер привезли его сюда, он не приходил в себя в течение 3 дней. Лемия заботится о нем и кормит его, чтобы помочь ему восстановиться. Она просит его поблагодарить Рин и Мюллера за заботу о нем. Тайчи и Лемия рассказывают о том, что произошло в лесу.
Лемия выясняет, что зверь был таким сильным из-за сферы, которая называется Багровым договором. Это действительно ужасное проклятие, которое делает вещи намного более могущественными. Тайцзи также упоминает, что ему помог голос по имени Ариэль, что удивляет Лемию. Она говорит ему, что теперь они могут выяснить, что он за волшебник. Касим докладывает своему боссу, таинственной личности по имени Лаудра, о том, что произошло во время его миссии. Несмотря на потерю руки, которую он перенес, Лаудра доволен информацией, собранной Касамом. Теперь Лаудре нужна помощь Грэмми для выполнения следующей миссии Касама. Он отмечает Грэмми татуировкой в виде паука на ее руке, чтобы контролировать ее. Затем пришли несколько девушек, чтобы напомнить ему, что фестиваль начинается. Перед уходом Лаудра оставила приглашение на стопке бумаги. Лемия объясняет Тайцзи, что он призыватель, а это значит, что он может заключать договоры с определенными духами, чтобы получить доступ к еще более мощным заклинаниям. Эта информация сбивает Тайцзи с толку, но помогает ему понять, кто такая Ариэль. После разговора с Альменой он решает поискать Мюллера или Рин, чтобы сообщить им, что он проснулся. По пути он вмешивается в ситуацию, когда двое мужчин пристают к женщине. Женщина использует его приход как возможность притвориться, что он был именно тем человеком, которого она ждала. Тайцзи отпугивает мужчин, но он понимает, что на самом деле женщине ничего не угрожает, поскольку она легко сбежала от них. Она представилась как Анастасия, бывшая наемная убийца, которую Тайцзи ранее поймал в трущобах. Сейчас она работает в гильдии и участвует в расследовании краж. Анастасия и Тайцзи направляются в поместье, связанное с кражами, и вступают в драку, побеждая присутствующих жителей. В поисках полезной информации Тайцзи находит приглашение, оставленное Лаудом Ран Касамом. Вечером Мюллер и Рин прогуливались по рынку. Они только что закончили важную работу. Мюллер видел, что Рин беспокоится о Тайцзи Цуань, но Рин сказала, что с Тайцзи Цуань все будет в порядке и им нужно сосредоточиться на своей задаче. Пока они были на рынке, некоторые люди спорили о повышении цен. Мюллер и Рин почувствовали, что за ними кто-то следит. Они попытались обмануть человека, который следил за ними, но тот сразу же напал на них. Это вызвало большой переполох на рынке. Когда они сражались с первым нападавшим, они поняли, что еще 3 человека помогают первому нападавшему. Их стало 2 против 4. Но затем, словно из ниоткуда, появилась Грэмми со своей мантией-невидимкой. Грэмми нокаутировала Мюллер и увела ее, сказав, что ей не нравится это делать, но ее лидер приказал ей это сделать. Рин попыталась последовать за Грэмми, но остальные 4 нападавших остановили ее. Им нужно было убедиться, что Грэмми сможет сбежать с Мюллером, поэтому они не позволили Рин преследовать Грэмми. Для Рин это была тяжелая ситуация. Тем временем Анастасия и Тайцзи оказались в темных подземных туннелях. В приглашении говорилось, что под городом Аспир обитает множество гоблинов, одержимых Багровым пактом. Они знали, что должны помешать гоблинам добраться до города. Анастасия открыла дверь булавкой, чтобы убедиться, что она не заперта. Затем Тайцзи сказал ей, что когда он захватил ее в плен, он надеялся, что она сможет жить нормальной жизнью, и был недоволен тем, что теперь она работает на гильдию. Но он все равно поблагодарил ее за помощь, и она была по-настоящему тронута. Она попросила его называть ее Анной, показывая, что они становятся ближе как друзья. Тем временем Рин все еще испытывает трудности в связи со своей ситуацией. Она была очень раздражена и решила использовать свои особые способности, чтобы победить людей, которые доставляли ей неприятности. После этого ее ждал большой сюрприз. Появилась Грэмми, и оказалось, что она была там не для того, чтобы драться с Рин, по крайней мере не сегодня. У босса Грэмми были планы использовать Багровый пакт против Мюллера, и Грэмми с этим не согласился. Она считала Рин и Мюллера своей добычей и хотела быть той, кто победит их. Грэмми указала Рин точное место, куда нужно идти, и у них обоих была общая цель. Рин не терял времени даром. Она поспешила в башню, где был заключен Мюллер. Когда она прибыла, она увидела Мюллер в центре красного круга, окруженную магами, которые планировали использовать ее в качестве жертвы. Рин действовала быстро, используя свои силы, чтобы обездвижить магов и остановить ритуал. Она спасла Мюллера как раз вовремя. Однако их облегчение было недолгим. Внезапно появились Лаудра и Касим. Лаудра ожидала, что Грэмми укажет место встречи. Он не хотел ссориться и был там только для того, чтобы передать мрачное послание. Он сказал им, что армия из 3 монстров, связанных с Багровым пактом, вот-вот вторгнется в город, уничтожая все на своем пути. Что еще хуже, Тайцзи находился где-то в другом месте и понятия не имел о надвигающейся опасности. Информация, которую они обнаружили в особняке, действительно была ловушкой. Анастасия подошла к двери и случайно вошла в красный магический круг, который вызывает могущественного голема. Их положение стало еще более ужасным. Касам, похоже, был обеспокоен решением своего босса атаковать город как изнутри, так и снаружи. Однако Лаудра оставалась непреклонной, настаивая на том, что это были жертвы, на которые они должны были пойти, чтобы выполнить свою главную миссию. Тем временем Тайцзи и Анастасия столкнулись с могущественным големом, который едва не лишил ее жизни. Тайцзи вмешался как раз вовремя и использовал свои силы, чтобы победить голема. Что их удивило, так это то, что у этого голема не было ядра, что было очень необычно, потому что у всех големов обычно было ядро. Внезапно в комнате раздался голос девочки, и открылась еще одна дверь, открывая комнату, наполненную яйцами гоблинов. 2 девочки-близняшки с радостью назвали ее комнатой Майла и Майла. Тем временем Мюллер и Рин, не теряя времени,
времени сообщили Джерарду о готовящемся нападении. Джерард немедленно созвал собрание всех искателей приключений и охранников в Аспайр. Он был глубоко обеспокоен тем, что ресурсы города были скудны, что делало невозможным выдержать осаду. Эта ужасная ситуация возникла в результате хорошо спланированных нападений монстра на караваны. Хотя Джерард надеялся, что Тайцзи будет с ними, Мюллер и Рин заверили его, что они вместе с гильдией авантюристов сделают все возможное, чтобы защитить город. «Позволь мне присоединиться к их обсуждению». Она рассказала, что почувствовала сильную магическую силу и решила отправиться в город, опасаясь худшего. Она предложила заменить Тайцзи в его отсутствие, что еще больше укрепило их решимость защищать Аспайр. Тайцзи Цуань – это занятие с двумя девочками, которые с гордостью рассказали ему, что они создали специальную комнату и большого голема, что означает, что они маги Земли. Они были там, чтобы освободить гоблинов, которым было приказано делать плохие вещи с женщинами и есть детей и мужчин. Тайцзи Цуань пытался убедить их прекратить, потому что это повлияло бы и на них самих. Но девочки показали ему блестящий шар, с помощью которого они будут управлять гоблинами. Не дожидаясь ответа, девочки разбудили гоблинов, и гоблины стали сверхсильными благодаря Багровому пакту. Тайцзи должен сражаться с ними, и он говорит Анастасии оставаться в безопасности, пока он разбирается с гоблинами. Тайцзи побеждает гоблинов, но он не использует всю свою силу, потому что не хочет разрушать комнату, в которой они находятся. Но независимо от того, сколько гоблинов победил Тайцзи, девочки все больше просыпались. Они думали, что гоблины не причинят им вреда, потому что у них был шар. Но гоблины попытались напасть на девочек, и шар. Теперь Тайцзи должен был защитить девочек. Он спросил их, сколько там гоблинов. Но они не могли сказать, потому что гоблины были повсюду в городе. Тайцзи отправил девочек к Анастасии, и им всем пришлось защищаться от гоблинов вместе. Тайцзи проделал огромную работу, чтобы защитить этих трех девочек, несмотря ни на что. Вернувшись в гильдию, все, включая охранников, обеспокоены их тяжелым положением. Внешний охранник принес известие о том, что Северная крепость пала под натиском монстров. Так вот, их гильдия и команда охраны насчитывали всего 180 человек, в то время как им противостояла огромная орда из 3 монстров. Все стало еще сложнее, потому что Лемиан нужно было использовать свою тактическую магию, чтобы уничтожить монстров спереди, но это потребовало бы половины ее магической силы. Но потом у Рин появилась идея. Она вспомнила кое-что из своего старого мира и предложила использовать магию земли, воды и огня вместе, чтобы произвести большой взрыв. Несмотря на то, что другие не понимали, что за этим стоит, они доверяли Рин. Все приготовились у входа в город, ожидая прибытия монстра. Рин приступила к осуществлению своего плана, и он действительно хорошо сработал против первого ряда монстров. Это всех поразило, хотя Рин немного устала. Но она была полна решимости продолжать борьбу. Все они атаковали второй ряд монстров, и Лемия очень помогла, избавившись от большинства из них. Как раз в тот момент, когда казалось, что они могут победить, солдат сказал Джерарду, что приближается еще одна группа монстров. Это были багровые монстры и в 2 раза сильнее. Как раз в этот момент появился Тайчи с Анастасией и 2 девочками, Майла и Майла. Пока Мюллер, Лемия и Рин сражаются с оставшимися монстрами, девочки объединяются, чтобы защитить Лемию, пока она готовит массированную атаку. Их план сработал, и они победили всех монстров, за исключением 3 больших, которые были действительно сильными. Девочки решили сразиться с каждым по одному. Тайцзи Цуань вместе с Майлой и Майла наконец добрались до поля боя. Однако Рин оказалась в трудном положении. Она использовала большую часть своей магии и была слишком слаба, чтобы сражаться со своим противником. Ее друзья были заняты другими крупными монстрами, поэтому они не могли ей помочь. Рин думала, что для нее это может стать концом, и хотела бы по крайней мере поблагодарить Тайцзи за все, что он сделал. Как раз в тот момент, когда Рин подумала, что с ней покончено, появился Тайцзи и спас ее от большого монстра. Мюллер подбежал к Рин и крепко обнял ее, чувствуя огромное облегчение от того, что она в безопасности. Тайцзи рассказывает Лемии о подземной битве и просит ее позаботиться о Мюллере и Рин, пока он охотится за людоедом. Он набирает полную силу и наносит Огру мощный удар. Лемия замечает Майла и Майла и спрашивает, кто они такие. Тайцзи говорит ей, что они были талантливыми магами Земли на их стороне. Он говорит им всем работать сообща, чтобы победить оставшихся монстров, пока он готовится сразиться с 2 последними людоедами. Пока все это происходило, Лаудра наблюдала за происходящим и была поражена силой Тайцзи Цуань. Но они заранее спланировали эту ситуацию, чтобы достаточно скоро сорвать фестиваль. Они работали на кого-то, кто предвидел все эти последствия. В штаб-квартиру гильдии прибыл солдат с новостями с поля боя. Анастасия, которая осталась, чтобы помочь раненым, подслушала разговор Джерарда с солдатом. Она действительно беспокоится о Тайцзи Цуань, потому что он единственный, кто относился к ней как к личности, а не просто как к инструменту. Он спас ее и дал ей шанс на нормальную жизнь, чего она действительно хотела. Но затем фигура в капюшоне околдовала ее и что-то прошептала ей на ухо. Анастасия почувствовала необходимость оставить все позади и отправиться на поле боя. Авантюристы продолжали сражаться, используя свое оружие против нескончаемой волны багровых существ, которые не собирались останавливаться. Они сражались изо всех сил, чтобы защитить город. Кайчи, обладая 100% мощью, сумел победить каждого из
лидеров огров. Но это отняло у него много энергии. Он подумал, что основные угрозы миновали, и воспользовался моментом, чтобы расслабиться. Но это оказалось большой ошибкой. Земля внезапно затряслась, и ему пришлось подпрыгнуть, чтобы не провалиться в огромную яму, которая разверзлась. Острые когти вылезли из земли и уничтожили тела людоедов. Лемия по-настоящему волнуется, когда видит, что происходит. Затем из глубин появился двуглавый золотой дракон. Это удивило Лемию и остальных, потому что эти драконы обычно жили в подземных гнездах и не вмешивались в драки с людьми. Но теперь они вмешиваются в их драки. Рин заметила незнакомую женщину на поле боя, но она не обратила на нее особого внимания. Тайцзи был также смущен присутствием дракона. Лемия объясняет, что по какой-то причине этот дракон проснулся. Несмотря на то, что человеческие войны обычно их совершенно не беспокоили, Тайцзи знал, что ему придется встретиться лицом к лицу с этим могущественным драконом. Он говорит остальным возвращаться в город и готовиться к эвакуации на случай, если дела пойдут плохо. Рин оставляет Майла и Майла с Мюллером. Но Рин решает остаться с Тайцзи Цуань и помочь ему в битве. Тайцзи Цуань рад, что его лучший друг находится рядом с ним. Но он говорит Рин не драться, потому что не хочет причинять ей боль, когда использует всю свою силу. Тайцзи подходит к дракону, чтобы сразиться с ним, надеясь использовать воздушную силу, но она не отвечает. У него нет другого выбора, кроме как сражаться с его нынешней силой. Его первая атака не сработает против дракона. Рин пытается помочь, но вторая голова дракона останавливает ее. Она должна держаться подальше. Несмотря на то, что Тайцзи Цуань действительно быстр, дракон причиняет ему боль и делает его слабым. Но Тайчи замечает, что дракон не использует свою полную силу, что заставляет его задаться вопросом, почему такое сильное существо проснулось в первом месте. Внезапно Анастасия оказывается там, где находится Тайчи. Она не хотела вмешиваться, но когда Тайчи ругает ее за то, что она здесь, она пробуждается от своих будней. Анастасия говорит, что не планировала вмешиваться, но затем вторая голова дракона готовится к атаке и стреляет в них. Тайцзи ранен и не может двигаться достаточно быстро, чтобы уйти с дороги. Но Анастасия отталкивает его в безопасное место и вместо этого получает удар. Ей действительно больно, и несмотря на попытки Тайцзи помочь, Анастасия умирает у него на руках. Прежде чем уйти, она просит Тайцзи стать ее другом и улыбается, потому что рада встретить такого доброго человека, как он. Чувствуя отчаяние, злость и печаль, Тайцзи кричит от боли. Он действительно расстроен, потому что не смог защитить Анастасию, хотя и обещал, что не позволит ей пострадать. Он продолжает просить о силе, несмотря на то, что Ариэль не реагирует. Но он не сдается. Он продолжает пытаться, пока наконец не привлечет ее внимание. Ариэль наконец-то появляется и предлагает дать ему власть, потому что его сильные чувства для нее как приказ. Теперь Тайцзи может видеть настоящую форму Ариэль, и ей очень жаль, что она не могла помочь ему раньше. Но существует правило, согласно которому духи не могут использовать свою силу без приказа вызывающего. А Тайцзи — это тот, кто призывает. До этого они не заключали официального соглашения. Но она сделала исключение в первый раз, когда Тайцзи был в опасности, и Ариэль помогла ему тогда. Тайцзи Цуань осознает, что он боялся использовать свою истинную силу, но теперь он знает, что она нужна ему, чтобы защитить всех, особенно людей, о которых он заботится. Он решает заключить договор с Ариэль. Они официально оформляют этот договор, выполнив два условия. Тайцзи должен сказать Ариэль, чтобы она дала ему силу, и он должен быть готов принять это. Тайцзи Цуань оставляет Анастасию и Рин на попечение, и теперь он полон новой силы и готов снова встретиться лицом к лицу с драконами. Драконы впечатлены его силой и решимостью. Когда Тайцзи спрашивает, почему они здесь и что ему нужно сделать, чтобы они ушли, они говорят, что ответят на его вопросы, если он покажет им свою истинную силу. Тайцзи соглашается, и драконы становятся серьезными. Обе драконьи головы атакуют Тайцзи изо всех сил. Но Тайцзи, используя свою удивительную силу, не только защищает себя, но и наносит удар по спине дракона. Дракон, похоже, доволен тем, как все обернулось. Они рассказали ему больше, сказав, что их послал кто-то, кто хотел заставить Тайцзи использовать свою силу. Прежде чем отправиться в путь, драконы предупреждают о Тайцзи Цуань. Они говорят, что этот человек будет направлять его, поэтому он должен стать еще сильнее. Они объясняют, что то, что произошло сегодня, было важно для их мира, а затем они ушли. Вадра возвращается, чтобы поговорить с женщиной, сидящей за вуалью. Оказывается, что Тайцзи Цуань прошел тест, который они для него устроили. Теперь все, что нам остается, это продолжать направлять его. После нашествия монстров и большой битвы прошло некоторое время. Аспайр постепенно приходил в норму. Больше не было нападений монстров на товарные вагоны, и цены тоже вернулись к норме. Это было небольшим утешением для всех людей, которые потеряли кого-то во время нападения, чтобы показать, что они сражались не напрасно. Тайцзи Цуань часто посещал могилу Анастасии. Он оставлял цветы и немного разговаривал с ней. Вернувшись в дом Лемия, Тайцзи Цуань призывает Ариэля продемонстрировать свои способности своим друзьям. Они мило беседовали, когда увидели приближающуюся королевскую карету. Это оказался посланник короля Гилмера по имени Эльсина. Она сказала, что король хотел, чтобы они прибыли в столицу Венефикс, потому что им нужна была их помощь. Поскольку король призвал их, у них действительно не было выбора, кроме как отправиться туда. Все они сели в королевскую карету и по дороге узнали о проблеме, происходящей во дворце. В течение последних 30 лет волшебным королевством Алистан управляли две фракции.
Одна группа поддерживала короля Гилмера, а другая его младшего брата, герцога Дардесхейма. Король Гилмер получил свою власть законным путем и ведет переговоры с другими странами, работая вместе с ними над налаживанием отношений. Король предоставлял своих магов другим странам, но его младшему брату это не понравилось. Герцог был более старомоден и не хотел делиться своими магическими знаниями или работать с другими странами. Он думал, что это ослабит Листона. Герцог решил взбунтоваться, и это скоро приведет к большой войне. Король Гилмер обратился за помощью к Тайдзи и его друзьям. Когда они наконец добрались до столицы, они были приятно удивлены. Это действительно отличалось от Аспайр. Это выглядело действительно необычно, но вокруг почти не было людей. Но лишь немногие люди, которых они видели, сразу же убегали в свои дома, как только видели их. Лемия вела себя подозрительно и задавала Эльчине вопросы о причине, по которой король захотел встретиться с Рин и Тайчи. Но Эльчина просто сказала, что это ничего не значит, и король просто хотел увидеть их обоих. Она, казалось, нервничала. А потом внезапно в них из ниоткуда полетела стрела. Но поскольку они были действительно бдительны, они увернулись от нее и спасли Эльсину тоже. Солдат, который должен был избавиться от группы, говорит своему боссу герцогу Дардесхейму, что у них ничего не получилось. Группа вместе с Эльсиной добирается до замка. Когда они входят в королевский зал, они видят, что тамошние чиновники бросают на них злобные взгляды. Эльсина знакомит их с Беллой, которая является главным магом короля, и генералом Сумеллой, который командует королевской армией. Шарлотта, дочь короля, тоже здесь. Наконец входит король, и все ведут себя очень вежливо и уважительно, за исключением для Лемии. Лемия хочет, чтобы король высказался ясно и не ходил вокруг да около. Это удивляет всех присутствующих, потому что она ведет себя так смело. Король приказывает Сумеле и Белле вывести группу из комнаты. Похоже, что король и Лемья знают друг друга, так что им не обязательно соблюдать все формальности. Лемия планирует помочь королю, если он согласится на некоторые ее пожелания. Король соглашается и поручает Эльсине позаботиться об остальном. Но прежде чем она уйдет, Лемия хочет, чтобы король рассказал правду о том, почему он вызвал Тайдзи и Рин. Он говорит, что сделал это, потому что ему нужна была их сверхсильная сила, чтобы остановить восстание, и он говорит, что сожалеет. Тайдзи действительно недоволен королем. Он думает, что это эгоистично со стороны короля забрать их из их мирного мира, где не было войн, хлопков, и заставить их сражаться за него. Но на данный момент они мало что могут сделать, и король говорит, что возьмет всю вину на себя. Группу отводят в их комнаты, где они и останутся. Рин находится в комнате Тайдзи Цуань, и они обсуждают свои чувства к королю. Затем Эльсина подходит к их двери и говорит, что кто-то хочет с ними поговорить. Оказывается, это принцесса Шарлотта. Она говорит, что ей действительно жаль, и что именно она вызвала их в этот мир. Она все объясняет, прежде всего говоря им, что она может творить магию со временем и пространством. Она чувствует себя очень неловко из-за того, что бросила их вместе с монстрами и потратила некоторое время на их поиски. Альсина пытается сказать, что это была идея короля. Но принцесса говорит, что хотя у нее были сомнения, она хотела защитить свой народ и свою страну так же, как ее отец, и поэтому принято решение призвать их. Принцесса Шарлотта объясняет, что изначально предполагалось, что в этот мир будет принесен только Тайдзи Цуань. Но брат ее отца подослал убийцу, который испортил заклинание, и именно так Рин тоже попала сюда. Они спрашивают, есть ли способ вернуться домой, но Шарлотта говорит, что это невозможно, по крайней мере для нее. Заклинание можно использовать только один раз в жизни, а маги, которые могут выполнять призывы, подобные Тайдзи, очень редки, может быть 1 на миллион. Но Шарлотта обещает, что после того, как они разберутся с восстанием и все уляжется в королевстве, она найдет способ отправить их вернуться в свой мир. Тайдзи и Рин не в восторге от этого, вероятно потому, что она милая девушка, а не старик, и они доверяют ей, что она сдержит свое слово. Они подружились с тех пор, как приехали сюда, и они знают, что она заботится о своих людях. Поэтому они хотят помочь прекратить боевые действия и вернуться домой, когда все будет в порядке. Их разговор заканчивается, когда Лея просит Тайдзи встретиться с ней на улице. Сумела устроить бой с Тайдзи, чтобы проверить, насколько он силен на самом деле. Она не сдерживается и сразу же нападает на него. Лея предложила бой, потому что солдаты Сумелы не доверяют им, думая, что они не умеют сражаться. Сумела, которая известна как сильнейшая в области физического боя, прилагает все усилия, чтобы испытать Тайдзи Цуань. Тайдзи Цуань хочет позвать на помощь Ариэля, но он этого не делает. Вместо этого он начинает привыкать к борьбе и умудряется не отставать от Сумелы, что удивляет всех. Он даже бьет ее, и она сдается. Она просит прощения за тест, а затем говорит что-то действительно странное. Она просит Тайдзи жениться на ней, или у него уже есть жена. Она говорит, что могла бы стать его второй женой. Тайдзи удивляется и нервничает, особенно когда она говорит о том, что у нее 3 детей, но он сразу же говорит нет. Ближе к вечеру Тайдзи остается совсем один, поэтому он зовет Ариэль, чтобы показать ей красивые виды королевства. Но Ариэль знает, что что-то не так, и может сказать, что с ним не все в порядке. Тайдзи Цуань говорит ей, что он боится причинить кому-то вред,
потому что он такой сильный, особенно учитывая, что им предстоит сражаться с людьми, а не с монстрами. Он также беспокоится о том, что Рин придется причинять людям боль, и хочет, чтобы она благополучно вернулась домой без необходимости проливать кровь в ее руках. Ариэль утешает его и заставляет чувствовать себя лучше. После этого Тайцзи заходит в комнату Рин, потому что она неправильно закрыла дверь и случайно видит ее в одном нижнем белье, когда она выходит из ванны, что создает неловкий момент в этот момент. Принцесса Шарлотта снова молится о безопасности Тайцзи, когда кардинал Лаудра находит ее и убеждает, что все будет хорошо, но за нападением монстра стоит он, и никто об этом не знает. На следующий день Тайцзи отправляется в Королевский сад и говорит Рин, что Лемия хочет, чтобы они присоединились к встрече с Королевской армией по поводу войны. Рин занята уходом за растениями, которые засохли из-за того, что на них не обращали внимания. Где-то в другом месте герцог обсуждает свои военные планы со своими подчиненными, хотя они не все согласны друг с другом. Они оставляют план сражения на усмотрение Нилгана, и Марчис не слишком доволен этим, потому что он хочет сначала избавиться от Тайцзи Цуань и Рин. Нилган считает, что они должны немедленно начать войну и захватить контроль над королевством. Но герцог надеется, что Тайцзи и Рин не нарушат их планы. Королю сообщили, что вражеская армия готовится к наступлению. Король Гилмер приказывает Сумеле и Белли подготовить солдат и магов к битве. Сумела должна объяснить план битвы группе искателей приключений. Лемия считает, что это может быть уловкой, потому что силы братьев атакуют только одним солдатом, в то время как в королевстве их трое. Сумела говорит, что они будут осторожны на всякий случай. Тайцзи и Рин на самом деле не понимают, о чем они говорят, потому что они никогда раньше не участвовали в войне. Но Мюллер говорит, что с ними все будет в порядке, если они будут делать то, что им говорят. Тайцзи говорит, что это отличается от борьбы с монстрами, потому что им придется причинять боль другим людям. Но Лемайер напоминает им, что в этом мире нужно либо хлопать, либо получать хлопки, независимо от того, люди это или монстры. После обсуждения плана Тайчи и Рин советуют отдохнуть, потому что им рано вставать. Тайчи отправляется навестить Рина, но решает не говорить о том, что у него на уме. Когда он собирается уходить, Рин останавливает его и спрашивает, может ли он остаться в ее комнате на ночь, потому что она нервничает из-за всей этой ситуации. Она говорит, что это похоже на ночи перед ее теннисными матчами, но сейчас идет война, и она не хочет, чтобы кто-то умирал. Даже несмотря на то, что это война. Тайцзи Цуань советует ей не вступать в бой, поскольку изначально она не участвовала в призыве. Но Рин настаивает, говоря, что она сама решила вступить в круг призыва, и теперь она хочет защитить своих друзей и положить конец сражению. Мюллер и Лемия также говорят о предстоящей войне и о том, как они беспокоятся о Тайцзи и Рин. Но их разговор прерывается, когда Лемия чувствует кого-то странного. Это наемный убийца, посланный хлопать в ладоши Тайцзи и Рин маркизом, одним из союзников герцога Дардесхеймского, который не хочет, чтобы Нильгену досталась вся слава за битву. Убийца заходит в комнату, где должны находиться Тайцзи и Рин, и вонзает нож в кровать, думая, что они там. Но Тайцзи посылает его раньше, и группа сталкивается с убийцей. Он нападает на Рин, но успевает только отрезать ей волосы. Это приводит Тайцзи в настоящее бешенство, и он бросается на убийцу так, словно хочет ударить его. Все это время он не боится причинить боль или умереть, но он боится потерять людей, которых обещал защищать. Точно так же, как это произошло с Анастасией. Лемия не дает Тайцзи причинить убийце еще больший вред, думая, что они могли бы получить от него какую-то информацию. Но оказывается, что убийца не заинтересован в разговорах. Он освобождается от Тайцзи Цуань и проглатывает таблетку самоубийства, прыгая с балкона, сразу же умирая. На следующий день вражеские войска будут готовы к сражению, но и королевство тоже. Тайцзи занимает первое место и использует Ариэль, чтобы проделать большую дыру в земле, из-за чего вражеской армии приходится выбирать более длинный маршрут, чтобы добраться до них, что делает их легкой мишенью. Но Лемия выглядит обеспокоенной, когда видит, что у вражеских солдат не так много снаряжения, и, возможно, они недооценили своих противников. Все вражеские солдаты могут использовать дальние атаки с помощью силы стихий, что удивляет всех, потому что они не ожидали, что так много из них будут магами. Тайцзи сканирует и выясняет, что они носят кольца, и Лемия объясняет, что в этих кольцах есть магические камни, которые могут выполнять простые действия, заклинания. Но солдаты используют кольца опрометчиво, не осознавая, что чем больше силы они используют, тем больше это отнимает у них жизненной энергии, что может привести в конечном итоге это приведет к их гибели. Авантюристы полны решимости не допустить, чтобы их врагов постигла такая ужасная участь, но солдаты Сумелы неохотно останавливают это. Они думают, что если их враги погибнут без их вмешательства, битва будет легче. Однако Сумела и Белла маги не хотят, чтобы их враги умирали без необходимости, поэтому они поддерживают план группы по прекращению потребления жизненной энергии кольцами. Лемия предлагает план, который требует помощи Рин. Тем временем вражеские солдаты продолжают атаковать, хотя большинство из них заметно ослаблены потреблением энергии. Нильген, их лидер, призывает их не сдаваться и сосредоточить свои атаки на Рин и остальных. Ариэль создает защитный барьер, чтобы защитить их, а Мюллер защищает Рин от любых атак, которым удается преодолеть барьер, позволяя Рин сконцентрироваться на своем заклинании. Лемия вместе с другими магами вызывает серые облака, чтобы вызвать дождь, а затем Рин использует молнию, чтобы потрясти землю там, где стоят ослабленные вражеские солдаты.
Это приводит к сильному поражению электрическим током, которое сильно ослабляет их всех. И Нимикус, правая рука и советник герцога, прибывает и впечатлен умной стратегией Рин. Нилган отчаянно просит Инимикуса оживить всех и обвиняет его в том, что он дал им волшебные камни, утверждая, что это принесет ему победу. Однако Инимикус наносит удар Нилгану, считая его неудачником и больше бесполезным. Битва завершается поражением вражеских солдат, что приносит облегчение всему королевству. Однако Касим все еще расстроен похвалой Тайцзи и показывает Грэмми зловещего вида статуэтку, намекая, что это приведет к концу Тайцзи. На следующий день Рин приходит в комнату Тайцзи, чтобы разбудить его. Когда он видит ее, ему хочется похвалить ее красоту, но вместо этого он выбегает из комнаты и его тошнит. Оказывается, он переел накануне, что привело к несварению желудка. Лемия и Мюллер также приходят в комнату Тайцзи, чтобы сообщить им, что король Гилмер вызвал их в большой королевский зал. Перед всеми король Гилмер поздравляет их с выдающимся выступлением на поле боя. Принцесса Шарлотта выражает свое желание вознаградить их за храбрость. Она предлагает им высококачественное оружие и предметы из королевского дома, которые они с радостью принимают. Каждый из них выбирает оружие, которое больше всего привлекает их внимание. Тайцзи Цуань сразу же привлекает катана, и он без колебаний выбирает ее. Принцесса объясняет, что этот меч был выкован не в их стране, а солдаты отказываются использовать его из-за его тонкого лезвия. Тайцзи Цуань понимает, что в мире, где доминируют палаши и крупнокалиберное оружие, катана может быть не самым популярным выбором. Однако он считает, что владение катаной – мечта каждого мужчины. Вооруженный выбранным ими оружием, Сумела предлагает потренироваться в Тайцзи Цуань, на что Лемия соглашается. Леми демонстрирует свое собственное кольцо, которое она получила, и остальные, увидев удивительную демонстрацию силы, тоже решают попробовать свое оружие. Первоначальная главная цель Сумелы – снова провести спарринг со своим предполагаемым будущим мужем Тайчи. Но ему удается сбежать, когда он теряет сознание от того, что сумела сильно встряхнуть его, потому что он все еще не оправился от своего несварения желудка. На рынке Тайчи чувствует на себе множество взглядов, думая, что это потому, что они увидели Ариэль и все смотрят на нее. Однако, кроме Тайчи, никто больше не может ее видеть. На самом деле все смотрят на него, потому что он защищал город днем ранее. Даже дети с волнением подходят к нему, чтобы познакомиться и пожать ему руку. Когда он собирается вернуться на тренировочную площадку, он чувствует присутствие Касима, который появляется из тени. Тайчи удивлен, увидев, что у Касима отсутствует рука, но Касим напоминает ему, что он был ответственен за это повреждение. Есть кое-что, чего Тайцзи не знал, потому что в тот момент он был ослеплен гневом, прежде чем потерять сознание. Касим хочет похлопать в ладоши по Тайцзи Цуань и предлагает дуэль, которой Тайцзи Цуань хочет избежать, чтобы не вовлекать в нее невинных прохожих. Но если Тайцзи Цуань откажется, Касим принял меры предосторожности и вылил яд в столичный колодец. У Тайцзи Цуань не так много вариантов, кроме как отправиться с ним в уединенное место, чтобы сразиться. На тренировочной площадке королевства Рин и Мюллер дрались, демонстрируя свое новое оружие. Лемия разговаривает с генералом Сумелой. Генерал Сумела хотела успокоить солдат, поэтому она предложила провести эти тренировочные бои. Она слышала, что герцог собрал часть своей армии и, возможно, им придется отправиться в бой этой же ночью. Сейчас в уединенном месте Касим показывает Тайцзи проклятую статуэтку, подаренную ему Лаудрой, его боссом. Предполагалось, что это сделает их борьбу более равномерной, снизив силу Тайцзи до уровня Касема, так что это будет честный поединок. Касим сказал, что Тайцзи повезло, что он не работал так усердно, чтобы стать сильным. В их борьбе тяжелая работа определит победителя. Ариэль пытается остановить Тайцзи, опасаясь, что его сила может никогда не вернуться. Но Тайцзи Цуань соглашается на бой. Ариэль разозлилась и ушла с первого места. Но потом она передумала и посмотрела бой. Касм уже активировала статуи, и теперь они сражались друг с другом ударами и магическими заклинаниями. Они оба очень сильно ушиблись. Касм подумал: вот и все, моя последняя атака. Тайцзи Цуань был обеспокоен, задаваясь вопросом, как он сможет остановить это своими силами. Затем он вспомнил все свои прошлые тренировки. Тайцзи схватил свою катану и отбил атаку Касима, отчего тот отлетел к стене. Касим знал, что ему не победить, поэтому он сдался и позволил Тайцзи уйти. Он говорит Тайцзи, что может вернуть свою силу, сломав артефакт. Внезапно артефакт начал светиться, и оттуда вышел жуткий черный призрак и напал на Тайцзи. Кэссин подумал, что, возможно, Лаудра сделала с ним что-то еще. Тайчи пытался ударить по нему, но это совсем не сработало. Он застрял. Затем, словно из ниоткуда, появилась Грэмми и встала на защиту Тайчи. Она сломала артефакт. Но призрачная вещь все еще не исчезла. Тайчи понял, что нужно делать, поэтому он использовал свою огромную силу ветра, и это, наконец, избавило его от странного существа, и он вернул себе свои силы. Позже Тайчи очень хотел поболтать с Касумом, но Грэмми сказала ему, что Касум очень сожалеет о том, что недооценил Тайчи,
и теперь его гордость полностью сломлена. Грэмми объясняет, что Касум знал, чего нужно, чтобы стать сильным, и действительно ценил людей, которые усердно старались. Единственным сожалением Касума было то, что он не осознал удивительные навыки Тайцзи Цюань раньше. В то время как Касум ругал Грэмми за то, что она так много говорила, Тайцзи Цюань сказал, что у него был очень строгий учитель, который сделал его тем, кто он есть сегодня. Грэмми помогает Касуму встать, чтобы уйти. Как раз в тот момент, когда они собирались попрощаться с Тайчи, произошла большая суматоха. В городе воцарился хаос, и все начали убегать и прятаться, потому что армия повстанцев объявила войну. Лаудра разговаривает со своим учителем Леди Шейд и объясняет, что он дал Касиму кое-что, чтобы помочь ему отомстить. Она сказала, что все идет по плану, и они готовы к следующей части своего плана. Пока все готовятся к большой битве, Тайцзи находит Рин. Он обещал, что будет защищать ее, несмотря ни на что, но она заставила его пообещать, что тоже будет бороться, и они будут защищать друг друга, на что Тайцзи согласился. С началом дня все готовятся к большой битве, которая решит, что произойдет с миром. Королевство. Герцог готов сразиться со своим братом, чтобы захватить власть в королевстве. Он спрашивает Инимикуса, уверены ли они в своей победе, и Инимикус уверяет его, что они обязательно победят. У них есть маркизы и несколько крутых бойцов, которые будут сражаться с магами королевства во время битвы, в то время как у Инимикуса есть план борьбы с Тайцзи. Король Гилмер разговаривает со всеми солдатами. Он призывает их оставаться сильными и сражаться за народ королевства. Они идут в бой, и это очень масштабное и по-настоящему напряженное сражение. Маги королевства помогают им, уничтожая некоторых плохих парней. Тайцзи, используя дух ветра, летит во вражеский лагерь, чтобы расправиться с тамошними солдатами. Теперь каждому искателю приключений есть с кем сразиться. Рин сражается с гиперактивной девочкой по имени Сюзора. Мюллер сражается с Марчис, которая пытается быть очаровательной, а Лемия, тот, кого называют магом опавших листьев, идет против тумана и следует за ним, могущественный маг. Тайцзи Цюань хочет поговорить с герцогом. Он говорит, что он посланник короля и желает мира. Он говорит ему, что и герцог, и король должны думать о людях королевства, а не воевать. Он говорит, что если они сдадутся, король пообещал не причинять им вреда. Но если они этого не сделают, Тайцзи Цюань может легко доставить герцога к королю. Герцог, похоже, думает об этом. А затем Инимикус использует какую-то магию, чтобы контролировать бессознательных солдат снаружи. Лемия, несмотря на то, что казалось, что она попала в беду из-за силы Мисс Фола, на самом деле тут же придумала новое заклинание. Она поражает Мисс Фола, который уже пострадал от ее атаки, а затем произносит суперсильное заклинание, чтобы избавиться от него навсегда. Мюллер, с другой стороны, по-настоящему злится на Мари за то, что она высмеяла мисс Фолиос, которая должна была быть его товарищем. Итак, когда Марчис обнажает свой меч, она использует свой кинжал, чтобы сразить Марчиса, как бы убивая его. Так вот, Тайцзи Цюань говорит с Дардисхаймом о мире, но Дардисхайм говорит нет. Он спрашивает Тайцзи Цюань, почему бы ему просто не править королевством с помощью своей сверхдержавы. Но Тайцзи Цюань говорит, что ему не нравится королевская жизнь, или он хочет быть диктатором и заставлять людей следовать за ним. Но Дардисхайм действительно горд и не отступит. Он говорит, что сделает все, чтобы сохранить королевство в безопасности. Затем Ариэль замечает что-то странное и рассказывает о Тайцзи. Тайцзи и герцог оба видят, что Инимикус излучает странную энергию. И все солдаты, павшие в битве, возвращаются в виде зомби, нападающих на всех и каждого. Этим берсеркерам все равно, на их ты стороне или нет. Даже в схватке Рин с Сюзарой Рин умудряется ранить ее и одержать верх. Сюзора понимает, что Рин сильна, но они попадают в беду из-за солдат-зомби. Им приходится объединяться, чтобы сражаться с этими новыми врагами. Герцог не понимает, что происходит, потому что он не знал о плане Инимикуса. В конце концов, Инимикус признает, что с самого начала испортил поле боя с помощью магии. Он обманом заставил герцога развязать войну, потому что так приказал ему его учитель. Инимикус просто сумасшедший, говоря, что он уходит, чтобы угодить своей хозяйке Леди Шейд, и он хочет вызвать хаос в мире. Его тело начинает материализовываться, когда он отдает свою душу своему высшему существу. Герцог чувствует себя плохо из-за происходящего и решает помочь Тайцзи в битве с берсеркерами. Давным-давно была война, известная как Кровавая Рапсодия, которая началась 200 лет назад из-за пограничного спора между империями Гордиан и Скэтлиф. Сначала люди думали, что битва быстро закончится, но оказалось, что это было грандиозное событие. Солдаты сошли с ума, нападая на всех и вся, включая своих собственных союзников и обычных людей. Их переполняла безумная жажда крови. Это была действительно жестокая война, и о ней до сих пор помнят, потому что она привела к гибели 700 человек с обеих сторон вместе взятых. Лемия говорит Мюллеру, что все солдаты под командованием герцога находятся под контролем какого-то темного и могущественного колдовства от действительно плохого человека, который владеет черной магией. Лемия говорит, что единственный способ остановить этот контроль – убрать человека, который его начал. В противном случае солдаты не остановятся и начнут бесчинствовать в городах. Рин и Сюзора сражаются вместе. Рин старается не причинять вреда солдатам, но Сюзора хлопает им в ладоши. Поскольку Сюзора наемница по контракту, Рин решает нанять ее,
нее, чтобы сражаться бок о бок с ней. Сюзора соглашается и принимает свою награду за то, что она просто выжила. Рин предлагает им пока найти остальных, а затем обдумать следующий шаг. Тайцзи Цуань сражается с этими солдатами-берсеркерами, которые продолжают подниматься, что бы он ни делал. Дардесхайм говорит ему не сдерживаться и хлопать в ладоши солдатам, с которыми он сталкивается, чтобы убедиться, что та же трагедия, что произошла много лет назад, больше не повторится. Сумела, Лемия и Мюллер также борются с таким мышлением в своих собственных областях, чтобы победить берсеркеров. Несмотря на то, что они знают, что солдаты находятся под контролем, они чувствуют, что должны сделать это, чтобы предотвратить страдания невинных людей. Это отличается от того, чего хотели Рин и Тайцзи Цуань, которые хотели использовать свою силу, чтобы помочь. Но теперь Тайцзи готов сделать все возможное, чтобы защитить людей, которые ему не безразличны, и принимает предложение герцога. Но как раз в тот момент, когда Тайцзи собирается довести дело до конца и уничтожить берсеркеров, вмешивается Ариэль. Она признает, что солгала о своей внешности и силе, которую она дала Тайцзи. Ее истинная сила настолько безумно сильна, что может нанести вред Тайцзи, если ее неправильно контролировать. Наконец-то Ариэль понимает, насколько решительно Тайчи стремится защитить людей, которых он любит, поэтому она показывает свою истинную форму. Рин тоже появляется. Несмотря на то, что у нее повреждена нога после драки с Сюзарой, Тайцзи чувствует себя виноватой за то, что не смогла защитить ее раньше. Но теперь, когда у него есть сила, он готов. Он призывает своего стихийного духа Сильфиду, и происходит удивительная вещь. Проклятый круг Брискера исчезает, и все солдаты перестают контролироваться. Это совершенно неслыханное заклинание, потому что все думали, что единственный способ остановить контроль – это хлопнуть в ладоши тому, кто его запустил. Ариэль, которая сейчас находится в своей истинной форме и на самом деле носит имя Сильфида, оказывается королевой всех духов и обладает огромной силой. Тайцзи спрашивает, по-прежнему ли она Ариэль, и она говорит ему, что они оба один и тот же человек, Ариэль и Сильфида. Тайцзи сейчас испытывает огромное облегчение. Большие страшные берсеркеры исчезли. Но все еще существует большая проблема. Инимикус превратился в огромного монстра после того, как предложил свою душу леди Шейд, которой он поклоняется, и получил от нее новую силу. Инимикус говорит, что эта леди создала все события, которые произошли с Таити с тех пор, как он прибыл. Принцесса была всего лишь пешкой в этой игре. По словам Инимикуса, Таичи должен быть чем-то вроде меча и щита для этой леди, но он не знает, кто она, и Инимикус не узнает. Скажи ему. Они начинают драться, и несмотря на то, что Инимикус выглядит действительно устрашающе, Тайцзи очень силен. Он взбешен, потому что его использовали как инструмент для того, кто хотел развязать войну и причинить вред невинным людям. Тайцзи Цуань продолжает бить Анимаха до тех пор, пока тот не ослабеет. Инимикус просит Тайцзи Цуань похлопать его, но говорит, что Тайцзи Цуань не может похлопать другого человека, и это его слабость, но Тайцзи Цуань не может похлопать другого человека. Чи, отбросив свою человечность, решает, что должен сделать это, чтобы защитить людей, которых он любит. Он обрывает жизнь Инимикуса. Инимикус счастлив, потому что он сделал то, чего хотела его хозяйка леди Шейд. Большая война закончилась, и улицы королевства заполнены счастливыми людьми, празднующими победу. Тайцзи Цуань использовал так много магии, что после боя потерял сознание и вот уже несколько дней отдыхает. Лимья приходит навестить его, просит отдохнуть и благодарит за то, что он остановил войну. Принцесса пребывает в 2 шагах от нас, и Лимья дразнит других девочек за чрезмерное беспокойство, хотя она сказала, что Тайцзи Цуань нужно всего несколько дней, чтобы поправиться. Война все испортила для обеих сторон, но теперь улицы снова оживлены, и столица Венефикса возвращается к нормальной жизни. Нормально. Тайцзи и его группа становятся советниками королевства в качестве награды, а также получают много денег за отличную работу. Они также являются частью специальной армейской команды, которую можно вызвать, когда королевство попадает в беду. Но не все так гладко, потому что королю Гилмеру приходится наказывать своего брата герцога за предательство. Тайцзи не испытывает особой радости по поводу всего происходящего, но Лемия говорит ему, что он поступил правильно. Иногда тебе приходится принимать трудные решения, даже если они причиняют боль, и чувство этой боли делает тебя человеком. Авантюристы возвращаются в Эспайр после того, как попрощались с принцессой, которая обещает продолжать искать способ отправить их обратно домой. На обратном пути Тайцзи обещает себе использовать свою новую силу, чтобы защитить своих друзей и выяснить, о ком говорила та таинственная леди Инимикус. Они все очень устали после битвы, произошедшей в Вификс. Но когда они возвращаются в Эспае, город весь украшен фонарями. Мы с Мюллером сообщаем им, что это фестиваль «Звездная ночь». Это особое мероприятие, на котором собираются живые и мертвые. Легенда гласит, что в этот день открываются врата в страну мертвых, и духи ушедших людей возвращаются, чтобы навестить нас. Они принимают свой прежний облик, а фонари помогают им найти дорогу, чтобы вспомнить свою жизнь или увидеть своих близких. Но это не просто красиво и приятно. Ты должен купить эти специальные амулеты, чтобы защитить себя от одержимости духами умерших или причинения им вреда. Это традиция. Но вот в чем загвоздка. Амулеты на самом деле являются масками, которые скрывают твое настоящее лицо. И живые, и мертвые носят маски, чтобы никто не мог сказать, кто есть кто. Семьи умерших людей оставляют маски на своих могилах, и духи
духи носят эти маски. Поскольку все маски разные, именно так все узнают, кто есть кто на фестивале. Тайцзи покупает маску по традиции и рассказывает Рин об Анастасии, оставляя маску на ее могиле, надеясь увидеть ее еще раз. Мюллер и Лемия позаботятся о том, чтобы в гильдии был прилавок с супом, чтобы отпраздновать этот день. Мюллер расстраивается, когда узнает, что в супах содержатся ингредиенты афродизиаки, потому что считает неправильным поощрять непослушное поведение. Рин и Тайцзи Цуань, которым любопытна эта суматоха, спрашивают, что происходит, и она все объясняет. Она предлагает продать что-нибудь более подходящее, но вкусное на этот день, и спрашивает Рин и Тайцзи Цуань, которые упомянули, что в их мире есть похожая традиция. Какую еду они ели во время своего фестиваля? Поразмыслив немного, Тайчи приходит к идее, они будут продавать колотый лед. Они проходят все этапы, и каждый хочет попробовать это. Им это действительно нравится, потому что это классное и новое лакомство в этом мире. Тогда дамы оставляют Тайчи с Джерардом и Мари у ларька, говоря, что у них есть другие дела во время фестиваля, так как они маги огня. Тайчи поручает Джерарду чистить лед на случай, если у них появится больше клиентов. Довольно скоро появляется группа искателей приключений, которые спасли его в первый день. Они действительно рады видеть, насколько улучшилась Тайцзи Цуань, а также познакомиться с его духом ветра, Сильфи. Как раз в тот момент, когда все становится веселее, прибывают друзья Тайцзи, разодетые по случаю фестиваля и привлекающие всеобщее внимание. Все видят, что между Тайцзи Цуань и Рин может происходить что-то особенное, и они поощряют это. Но затем из ниоткуда налетает буря и угрожает все испортить. Похоже, что фестиваль может быть отменен из-за этого. Тайцзи Цуань говорит ни в коем случае. Поскольку это мероприятие проводится только раз в год и позволяет людям снова увидеть свои семьи, он не допустит, чтобы все было испорчено. С разрешения Лемя он использует свою силу, чтобы вызвать сильный ветер и разогнать темные тучи. Это действительно работает, и фестиваль продолжается. Но у них есть только красные фейерверки. Рин, используя свои научные знания, решает сделать красочные фейерверки вместе с Мюллером, чтобы сделать вечеринку еще лучше. Когда приходит время для танцев, каждый находит себе партнера. Лемия берет на себя управление кабинкой для занятий Тайцзи Цуань и говорит ему пригласить Рин на танец. Тайцзи Цуань выбирает Рин, и они некоторое время танцуют вместе. Но во время последнего танца он видит на тротуаре Анастасию в маске, которую он оставил на ее могиле, и он ошеломлен. Рин замечает его чувства и притягивает его ближе, чтобы они могли танцевать вместе. После этого Рин отходит в сторону, и теперь его партнером по танцу становится Мюллер.